Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. У найближчі хвилини ми говоримо про здобутки національної збірної команди України на Олімпіаді в Лондоні. Гість програми Юрій Андрійчук, перший віцепрезидент Федерації боксу України. Вітаю вас, пане Юрію! Доброго утра, пане Юрію! 14-те загальнокоманди місце української збірної на Олімпіаді в Лондоні. Але мусимо відзначити, що українські спортсмени, які виступали.

Это было, могло быть и больше, могло быть и 4 золотых. То есть команда была готова к этому. Тем более после выступления в Баку, где мы завоевали 4 золота. До этого был чемпионат Европы в Ливерпуле. Еще за два года до этого, где мы тоже 4 золота завоевали на чемпионате Европы. И везде на этих трех соревновательных процессах мы везде были неофициальные. командой номер 1. Поэтому я считаю, что это все таки закономерно. Команда номер 1, ало что завадило? Кажут, э эксперты, аналитики, что судейство в Лондоне было не наикраще. Ну, могу так сказать, что я присутствовал в Афинах, когда наша сборная участвовала, у нас 5 человек вышли в четвертьфинал и боролись за медали. Мы тогда ни одной медали не завоевали, но мы к судьям тогда вопросов особых не имеем. Что касается Пекина, Олимпиады 2008-го, У нас было все-таки был такой Саша Куличковый боксер. Почему я говорю был? Жалко, что ушел. Это у нас был невезучий. В принципе, у него всегда тоже судьи отбирали, можно сказать, медаль. Потому что он был лидером в этом весе. И это было тоже так разово. Но что касается то что в Лондоне произошло, и не только с нашей сборной, с другими, мы считаем, что это, конечно, что-то судейство немного не объективно. Как даже минимум два сильно. могло да. быть и кращих результата. Да. Да? Я считаю, что у Беринчика... Дениса забрали даже не у Беринчика, а у гвоздика, когда он выиграл у казаха и мог выйти в финал, еще побороться за золото. Я считаю, что это недост... неправильно. И у Женехитрова, чемпион. Да, чемпион мира, который считался у нас один из лидеров, который мог тоже занять завоевать золотую медаль. Тоже в бой с ОГОГО. Получилось то, что мы видели. Тем более, как сама жизнь показала, сам Уго не оказался и таким уже сильным. Потому что на все, что он смог, это завоевать бронзу. Он даже в финал не вышел. Но Жене Хитрову, конечно, жалко, потому что парень, который очень тяжело отбирался на Олимпиаду. Первое было то, что АИБА обратилась к нам, чтобы мы в этом весе повезли не его, а Сережи Деревянченко, который в профессиональной лиге под Аибовской, это любительского бокса, завоевал первое место. Они хотели, чтобы он поехал от нас. Но исходя из того, что он на тот момент не был первым номером национальной сборной, то мы боролись, чтобы хитро все-таки от сборной поехал. Этот вопрос рассматривался даже на Олимпийском комитете, на исполкоме Украины. И после того, как он приехал, мы знали, что к нему будут предвзятые отношения в Баку. Но он не оставил шанса. Он почти все бои выиграл ввиду явного. И так он отобрался. Ну и вот все-таки на Олимпиаде им удалось сделать все, чтобы он не завоевал медаль. Так что мы считаем, а что... Апелляции вот, подавала украинская команда. Ну, чи в вообще сенс подавать? Потому что есть решения судей, и мы знаем, как они не хотят переглядаться свои... Ну, я вам могу сказать, что у нас по поводу апелляции есть уже большой опыт за последних э, лет пять. То есть были случаи, когда вот как в Баку. После того, как, если вы помните, Василий Ломаченко выиграл бой, и ему не отдали победу с бразильцем. Подали апелляцию, вмешался наш Олимпийский комитет, то есть Сергей Назарович Бубко, и мы долго сопровождая апелляцию все-таки и поддержкой нашего Министерства спорта, и Олимпийского комитета, и официальной делегации Федерации бокса, мы отстояли. И это дало возможность уже судьям более объективно к нам относиться. Это было переломным. Поэтому дальше, судив честно, мы и завоевали 4 золота. Что касается Лондона... Я не помню с последних четырех Олимпиад, чтобы столько протестов было написано на соревнования. И на удивление, на Олимпийских играх никогда до этого, я не помню, чтобы где-то меняли бои, здесь же два боя поменяли, это, насколько я помню, бой японца, отдали японцу, они написали протесты, бой, бой американца. Вот. Что касается наших двух протестов, которые мы написали, это набои ГОЗИКа и набои Жени Хитрова, то они остались без рассмотрения. То есть они не увидели оснований. Но, честно говоря, я как для себя считаю о том, что и Хитров, и ГОЗИК, они бои свои выиграли. И это не было так. Маленьке преимущество, це було велике преимущество. До речі, ми бачимо реакцію і відомих професійних боксерів. Рой Джонс написав листа і всеукраїнська боксерська спілка, співтовариство ВБЦ також у. Голова цієї організації також написав, що в Лондоні було дуже суб'єктивне суддівство. Але не про це. От Василь Ломаченко двічі олімпійський чемпіон. На минулій олімпіаді в Пекіні він був ще й кращий, як найкращий технічний боксер. Цього разу не вдалося. Тому іншому казаху, якщо не помиляюся, удалі оце важливо, як ви вважаєте для боксера, що він ще не тільки олімпійський чемпіон, а ще й найкращий технічний боєць. Ну знаєте, коли ты признан лучшим в мире на 4 года. Во-первых, этот кубок Вэлла Баркера дается на 4 года. И 4 года ты являешься лидером мирового бокса и по технике, то это, конечно, это боксер еще придает каких-то дополнительных сил. И нам, конечно, хотелось бы, чтобы этот кубок Вэлла Баркера остался в Украине, но так уже получилось. Если вы помните, после того, как в Пекине мы очень тяжело получили этот, эту награду Василия Ломаченко. Только через годы ее передали, поэтому не так все просто с этим кубком. Но Сапеев хороший боксер казах. Нам приятно, что в советской школе, назовем, остался этот кубок. То есть у нас в бывшем Советском Союзе. Потому что мы все-таки между странами дружно живем. И хотелось бы, может быть, в перспективе даже сделать турниры СНГ по боксу. Я думаю, это бы дало нам возможность все-таки больше больше проводить соревнования высокого класса, потому что очень тяжело боксировать с азиатскими странами, там, в Латинской Америке, во-первых, это очень затратно, ездить по всему миру и с ними боксировать. И с другой стороны, не всегда боксеры, которые туда приезжают, они, ну, назовем, на ком мы можем чему-то научиться. А все-таки и казахи, и россии, и белорусы, и узбеки, и азербайджанцы сейчас очень сильно поднялись, так как там государство большие деньги вкладывает. Вот. Бы... В бы России только одно золото. Ну, да, да, да. Россия Россия, честно говоря, как-то уже вторую Олимпиаду подряд, немножко у них спад. Но Россию нужно нельзя недооценивать. То есть этот спад, это я думаю, что они соберутся и подготовятся к следующей Олимпиаде? Может, какие-то выводы сделать? Ну, с другой стороны, давайте возьмем, кто завоевал золотые медали. То есть золотые медали завоевали тоже сильные боксеры. То есть здесь не надо брать страны, а надо брать боксеров. То есть что касается у нас, два золота, у нас вся, и Ломаченко, и Усик, это два мировых лидера в своих весах. То же самое касается и кубинцев. Кубинцы за 8 лет, это первый раз они завоевали олимпийское золото, даже два олимпийских золота, потому что у них в Пекине не было них четыре человека вышли в финал, но так и никто олимпийским чемпионом не стал. У них тоже проблемы с судейством, потому что все-таки они во всех весах выступают сильно. И... И не хотелось бы верить, но мне кажется, что на Олимпийских играх очень еще смотрят, чтобы география медали была большая. И это mm -hmm. очень плохо, потому Понятно. что если бы отдавали все-таки э, тем, кто это выиграет, то я думаю, стран бы было меньше с медалями. Пане Юрію, от зараз після Олімпіади от Василя Ломаченка і Усика заманюють професійними контрактами, тому що там і заробити можна більше, але там є ризик втратити все одночасно. Якщо говорити про зміну поколінь, як таку, тому що дивимося вже в перспективу, за 4 роки нам треба готуватися до Олімпіади в ріо де жанейро будуть чемпіонати світу, будуть чемпіонати Європи. Хто захищатиме честь України там на цих змаганнях? Ну, я могу так сказать. Все-таки Украина – это боксерская держава. И исходя из того, что боксом занимается 40 тысяч детей, и, в принципе, мы надеемся, что и после таких успешных выступлений нашей национальной сборной, и не только любителей, но и профессионалов, где участвуют наши и любительские, бывшие любители, такие как Володя кличку Сережа Дензерук, Котельник Андрюша и многие другие, то есть они придали, все-таки стали кумиром для многих, для многих детей и в принципе они все хотят быть похожи на них, то есть становятся чемпионами. Поэтому я смотрю, что наши секции, в нашей секции, нашей секции пошло очень много детей, у нас большинство секций бесплатные, и дети могут прийти и бесплатно заниматься. Они все, кстати, на сайте Федерации бокса есть эти секции, и телефонные контакты. Вот. Мы все-таки надеемся, что та смена, которая у нас сейчас растет, они тоже и по школьникам, кстати, и вся наша сборная, которая сейчас есть, она же не начала боксировать с мужчинами. Все начинали еще с детей. Тот же и вася Ломаченко, еще будучи школьником, он в Саратове стал чемпионом Европы, был лучшим признан боксером. И уже тогда было понятно, что это будущий олимпийский чемпион. И ему это все пророче. Тоже касается Усика и многих других. Поэтому у нас смена есть. Можна за это не переживати. А що касається їх переходу в професіонали, то в принципі може, стати, може таке стати ну, писали про те, що Ломаченко вже підписав контракт з організацією, яка буде його просувати в професійному Я ]ому. думаю, що тут немножко не так. Вот эту профессиональную лигу было создано на базі Аїба, то есть мирової любительської федерації бокса Ну аматорської. Вот. И, в принципе, эти все четыре контракта наших боксеров, лидеров, которые были подписаны, дают им право боксировать и по профессионалам, и дают возможность участвовать даже в Олимпийских играх, выступать в любительских мероприятиях. Нам бы было, конечно, и хорошо, чтобы Вася занял еще первое место на следующей олимпийской медали. И у него для этого есть все возможности. Поэтому я думаю, что и Федерация, и Владимир Степанович Продиус, и э, я бы еще хотел отметить, что у нас очень сильные и президия, которую Андрей Петрович Клю возглавляет, и Наглядова рада, который возглавляет Галомша, и почетные президенты. То есть, я думаю, мы как-то должны общими усилиями сохранить их любитель для того, чтобы у них не было желания идти в Потому что все идут в профессионалы для того, чтобы заработать денег. Я знаю, на данный момент те гонорары или те премии, которые будут выплачены им за Олимпийские игры, это 120 тысяч долларов за первое место. Ну и плюс квартира. Вот, плюс квартиры им уже дали за чемпионат мира э, всем, кстати, кто завоевал медали. Вот. И, кроме этого, тренерам тоже где-то от 50% до 100 э, премии, которые будут боксеры. То есть я считаю о том, что им надо выигрывать по любителям, становится опять чемпионат мира, Европы и Олимпийских игр. И я думаю, что это им больше принесет плюсов, чем по профессионалам еще непонятно, как они там будут выступать. Потому что профессиональный бокс, он немножко жестокий. Там еще надо для того, чтобы стать тем, кого знает во всем мире, надо минимум боев 20 провести. Это еще впереди три года. А что они дадут, никто еще не знает. Ну, Пане Юрію, от ми не згадали про жінок, тому що зараз і жінки дуже активно займаються в боксі. На Олімпіаді в Лондоні нашої команди там не було, от, бо що не здобули ліцензії. От перспективи от жіночої команди. То на наступній Олімпіаді у нас можуть бути жінки боксери? У нас можуть бути. Всього три веса дали. Це перша Олімпіада, де участвували жінки. В принципі, три веса, які забрали у мужчин, дали далі На даний момент там. Выступили с медалями, оказались англичане, как хозяева, готовили как раз женщин. У россиян два серебра, американцы получили. То есть идет разговор о том, что наша сборная могла тоже иметь лицензии. У нас даже в 75 там была лицензия, но потом что-то там переиграли. Я просто что хочу сказать. У нас женская сборная тоже достойная, мы идем в Европе, занимая второе место командное в основном после России. Поэтому у нас есть шансы. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы женщины больше все-таки занимались детьми и то, что свойственно женщины, я считаю, что в боксе ну, это мое личное мнение. Ну, а, в, в принципе, Европы заниматься чем не заниматься. Да, лучше бы, конечно, женщины занимались то, что женщине дано природой. Пане Юрію, одне завершення, дуже коротко, мало часу у нас залишається. Ви сказали, що є дуже багато секцій боксу, так, є на сайті федерації, куди піти займатися цим видом спорту, а які там умови? Ну, я можу сказати, умови там різні, так як у... все. Я хотів би, кстати, пользуясь случаем поблагодарить телеканал Раду. На подоле Спартак подол Константиновская 37, когда мы общими усилиями пытались отстоять, чтобы его не забрали в частные руки, отстояли. И вот я могу сказать, какие там условия. Там, где я являюсь и президентом клуба, у нас 100 детей бесплатно занимаются, все дни расписаны, 4 тренера квалифицированных с ними занимаются. Если это этого все условия. Значит, все, что нужно для того, чтобы боксом заниматься, потому что мы не пытаемся сделать какие-то евроремонты, надо сделать так, чтобы зашел пацан, и он хотел там заниматься. даже могу сказать, что любой, кто занимался боксом, когда он заходит в зал, он хочет почувствовать ту энергетику, тот запах, который его на протяжении долгого времени он с ним сталкивался. поэтому все-таки любой спорт это не красота, а это все-таки удобство. поэтому залы все удобные, для этого есть все есть мешки, есть ринги, есть перчатки, есть тренера, есть все для этого. Поэтому я для детей, что бы хотел пожелать. Если хотите быть настоящими мужчинами, надо попробовать себя во всем. Не важно, это борьба, бокс, но единоборствами нужно в жизни позаниматься для себя. Сразу чтобы мимо. можно было защитить девушку, там, семью, родителей, страну. А если в спорт уйти, то становиться ломаченками, усиками, гвоздиками и тому подобное. Зрозуміло. Дякую вам, пане Юрію, що Спасибо. знайшли можливість прийти до нас. Я нагадаю, що це була думка Юрія Андрійчука, першого віцепрезидента Федерації боксу України. Залишайтеся на парламентському телеканалі Рада, адже ми робимо політику зрозумілою.